Храп не просто неприятный звук, но и серьезная медицинская проблема. Иногда он сопровождается обструктивным апноэ сна, периодическими остановками дыхания, приводящими к дефициту кислорода в мозге. Это вызывает выброс стрессовых гормонов, скачки давления и повышает риск сердечно-сосудистых заболеваний, хронической усталости и проблем с концентрацией. Для борьбы с храпом важны снижение веса, консультация у лор-врача, использование КАП или СИПАП-терапии, отказ от алкоголя перед сном, сон на боку и коррекция образа жизни. Подпишись, чтобы не потерять наш аккаунт.